Испекла я колобок, у него румяный бок. Где же он? Вот шалунишка, не видали ребятишки? Говорят под Новый год, что не пожелается, все всегда произойдет, все всегда сбывается. Загадаем же и мы скромное желание, колобка хотим найти, приложив старание. Колобок, колобок! В лес густой хотят идти, колобка хотят найти. Здравствуйте, ребята, я Колобок, вкусный мой румяный бок. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел. Елку я в лесу нашел, буду елку наряжать, бабу с дедом удивлять. Будем елку наряжать, бабу с дедой удивлять. Колобок, колобок, привет, привет, съем тебя я на обед. Да шучу, не буду есть, разнесли сороки весть. Будешь елку наряжать, бабу с дедом удивлять. Вот смотри, украл я ловко с грядки вкусную морковку. Ты ее повесь на елку, так же будет больше толку. Я мальчишка-драчунишка, тоже ловкий я мальчишка. Раньскую зайцев я принес. Зайцы это все снежные, фигуры очень нежные. Правда, я продрог до слез, ведь на улице... И я медведь, пришел посмотреть, а ну не реветь, ты меня не бойся. Ну-ка успокойся, вот сосновые шишки от Мишки, да медовые конфетки на еловые ветки. Вы узнали, я лиса, всему лесу я краса, причесала утром хвостик и отправилась к вам в гости. Вот снежинки вырезанные, вот сосульки ледяные, елка наша будет блестит, деда с бабой. Что такое? Что такое? Вот удивил, так удивил бабу с дедом. Ой, елку нарядил. Ёлка у нас высока и стройна, вечером вся засверкает она. Блеском огней, снежинок и звезд, словно павлина раскрывшийся хвост. Дерево лучше нигде не найдешь, с елкой хороший праздник хорош. Я маленькая елочка, поздравляю всех детишек. Костюмчик мой в иголочках, из веточек и шишечек. Красивой буду я всегда, своем наряде хвойном, зеленая я и в мороз, и в дождь, и летом знойным.